и хрипя, э, я не помню точно, а. когда хватает, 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 край матраса. Вы будете шептать строчки не... не, Александра, не а Александра, а не брехню Тараса. Вас. Нет, а, понимаете, опять же, если вы хотите это поговорить объявили, об отношении к так называемому украинству, то есть чисто сепаратистскому движению, созданному на деньги австрийского генерального штаба в 19 Ой, веке, ну, с тех, с это, это, это омерзительная было. совершенно вещь. То есть это придумано было чи придумано было поляками оплачено австрийцами, внедрено в первый раз немцами и во второй раз большевиками, которые произвели принудительную украинизацию Украины в 20-30-е годы. Главный украинский националист Михаил Грушевский, как бы теперь культовый персонаж, он был в 20-е годы главой Академии наук Украины. Ну, И вот они вбивали несчастным украинским крестьянам, малороссийским крестьянам, которые говорили на языке слегка отличавшемся от э, того, как говорили, скажем, в Брянской или в Тульской губернии, им вбивали эту несчастную мову.